Вечер гордо на плечи, спадает ниц, чтоб снова в нем тоской была человечен, проклятый сумрак за окном. И столько радости и счастья, так много места для тепла, и Богу в руки в одночасье строка голубкою легла. И окна желтым вновь включились, и тьма, рисуя свой пейзаж, на кухню смотрит в свет и через уют на быт, который наш. И мы, земные горожане, из мира вновь в свою юдоль, чтобы в обнимку с миражами кормить любовь, лелеять боль. И будет вновь хотеться сказок, гореть и жить, и в новом дне читать друг друга, как рассказы, купаясь в нежной глубине. И в ней искать свои подсказки, тайность знаков, чтобы путь, мы, очертивший весь и сразу, любили в нем, как деву, суть. Освобождаясь от мирского, в межмирье, где добряк Морфей посыпет порошком людского и превратит нас в людей.